Мега Найти приклеивает, короче, один фильм. Да, это микрофон, я вообще не слышу. Не слышу, короче. Это Гена сюда я перезайду. Так, ну так вот. Извините, я придумал. Хорошо. Я хотел перезайти, просто кнопку ударил, она была чуть наполовину черная. Вот так было. Это было такое. Короче, я не могу. Все. Будем играть, проходить, как бы сказать. Вот, я не покупаю, я пока скачаю. Хотя бы не берем. Я вообще тут ничего не делаю. Давайте наберем. Скачать взломанную Shadow Fight 2. Давайте 2 лайка наберем. И я скину ссылочку в описании на эту игру. Блин, жалко, что тут нет украинского языка. А ну-ка, сейчас поищем. Извините за неполадки. Да. Блин, тут нету украинского. Печалька. Ну ладно. Ну и в смысле? Вот я вообще не проходила. Вот видите, как я мог получить, если... Ну да. Но я вообще ничего не проходил. У меня само так было. Давайте когда я... Когда играю в игру, я не могу нормально, короче, пройди ее. Пройди себе ход, да? Давайте наберем 8 лайков, и я скачаю Shadow Fight 2, ну тоже изменку, такую изменку еще на ученик. А потом, когда я пройду, когда я пройду то давайте наберем потом 10 лайков. И я буду снимать обычный видео, без ничего. Не хуже, этого не видели.
Давайте безумно. Да, я хочу шпиговать на безумно. Так. Ой, господи. Так. Короче, если вы слышите какие-то слова, простите, просто я тут не дома совсем. Очень да. Поэтому да не так учиться бесперспективно. Это безумно, вот видите, как он занимается, как это нормально. Это вообще не просто удары против конституции. Вот видите, как он занимается этим. А еще безумно. Или это личность, либо парламент, либо блин, да я не хочу быть свидетелем. Напишите в комментах, поставьте лайки, что вы смотрели, что вы так сильно посмотрите, там видео графики. Очень прикольно. И там уже, кстати, ой, что-то меня подломило. Там уже вышел который эпизод. О, так. А я не понимаю, как такая бабушка смогла меня победить. Так, интересно, мне... Короче. Извините. Да блин, давай. Кстати, пишите в комментариях, мне снимать с вебкой или нет. Вот засрань. Как? Не помню. Короче. Наверное, будем заканчивать уже. Да, короче. Будем заканчивать. Давайте. Всем спасибо за просмотр. Всем спасибо. Всем пока.